Привет друзьям, привет особенно большой дачникам, которые любят ковыряться на своих огородах, но не любят мерзнуть. И поэтому следят за производством нашего камина, который очень хорошо впишется в любой дачный домик. Так, значит, что мы сегодня делаем? Стенки вот эти, как я говорил, решил я проварить полностью. Видите, одну я проварил, ее немножко повело дугой, там, ну, это не критично, в принципе, все это натянется, все это сварится, ничего страшного. Один человек в комментариях там написал, что варил недавно два профиля вместе, они у него дугой свернулись. Здесь надо действовать очень аккуратненько. Смотрите, как я делаю. Вот точки есть у меня там через каждые 5 сантиметров. Вот между этими интервалами прям по диагонали смещаемся, видите, проварили так до конца по диагонали, затем переступаем через одну, провариваем вот здесь вот, и так смещаемся, и постепенно все это дело перекрывается. Работа нудная, немножко надо потратить времени, тут, я не знаю, где-то полчаса ушло у меня на то, чтобы одну стенку проварить. Вот, в принципе, надо 1,5 часа потратить на то, чтобы проварить эти стенки. Ну, я думаю, не зря мы это делаем, потому что мало ли там потом при больших температурах начнет металл крутить, вертеть, и образуются между профилинами вот этими какие-то щели. Я этого не хочу допустить, и будет трудно, конечно, потом по месту проваривать это все, когда уже печь будет в сборе. Так что потратим лучше 1,5 часа, но сделаем это сейчас, когда это удобно сделать. Так, друзья, стенки наши сварены. Значит, получились они немножко винтом. Смотрите, ту стенку я уже приварил. Сейчас покажу на этой, как бороться с этим винтом. Значит, прихватываем сначала с внутренней стороны точки на 3 вот этот край. Видите, этот край у нас западает немножко вовнутрь. Затем берем какой-нибудь кусок профиля и через этот профиль начинаем нашу стенку зажимать. И так постепенно, смотрите. Чуть прижали, этот край подошел у нас. Делаем там точку. Так, дальше прижимаем. Еще точку. И так до конца. И так до конца, пока последняя точка у нас не будет на краю здесь. Друзья, приступаем к ответственным работам. Значит, смотрите, свариваем шибера вместе. И уже на вот этом этапе, на этапе их установки, начинаем задумываться о том, как и где пойдут наши каналы. Смотрите, верхний шибер у нас будет отвечать за подачу первичного воздуха. Мы его наискосок срезаем в верхней части. Здесь будет он заглушен, и воздух будет у нас по нему идти прогреваться, заворачивать в другой канал. Вот видите, да, скос под другой канал будет. Нижний же вторичный воздух, видите, с другой стороны скос, он будет в другую сторону идти. И таким образом устанавливаем его на печь и аккуратненько, не спеша, ввариваем на место, чтобы он более-менее точно сел. Здесь вот сейчас надо предельно точно работать, чтобы ничего не забыть, и все было у нас ровненько и четенько. Друзья, последующий процесс, я не знаю, как его снимать, не снимать, смысла никакого нету. Тут тупо рассчитываем трубы, которые нам необходимо. Вот вторичный воздух у нас будет внизу идти. Сначала мы делаем его вот такие, так, и вверх будет сюда подаваться. Вот здесь еще будет проходить 2 или 3 трубы, я не знаю. Пока еще не решил. Ну, скорее всего, 2-3 тут не нужно. Через 10 сантиметров. Сделаю я, наверное, 2. Одну здесь, одну на конце. В принципе, хватит, я думаю.
тут сечения трубы такого нету, чтобы тут 3 трубы делать. На 2, наверное, остановимся. Вот вторичный воздух, так будет у нас, а первичный будет проходить вот здесь вот чуть повыше. И тут мы уже нарезали, тут необходимо обрезать немножко. Забыл я, что здесь труба, вот это будет, сейчас на 2 сантиметра обрежу, и встанет она вот там. Заведомо первичный воздух делаем чуть выше, потому что я и сам думаю, что придется утеплять внутри, делать какой-то из жаропрочного кирпича, наверное, стенки делать, или наподобие из чего-нибудь, потому что я и сам раньше так думал, и много людей в комментариях пишет, что необходимо вот это утепление. Ну, посмотрим, сделаем так, протестируем, не будет работать, там недолго будет уже сделать это утепление, в принципе, это уже будут мелочи. Ну, в общем, не знаю я, смысла нету подробно описывать, в принципе, тут монтажные работы, я думаю, кто в этом соображает, тут не составит никакого труда. В общем, сейчас это все свариваем и будем думать уже о передней стенке, о донышке, о перегородке и тому подобном. Так, друзья, сделали из 15-й трубы вот такие 3 флейты. Одна пойдет у нас сюда вот на подачу воздуха на шторку, я уже, видите, сделал отверстие. А второе, вот мы сейчас делаем, просверливаем отверстие тоже под. Это будет у нас вторичный воздух. Ну, сейчас, короче, приварю я и покажу, что получилось. Итак, друзья, наша печь все больше и больше начинает напоминать какой-то инкубатор. Так, в общем, смотрите, получается, по низу у нас идет, вот там идет вверх, проходит вверх, и две таких флейты вторичного воздуха. Здесь так, первичный воздух идет у нас вот верхний профиль, потом назад и сзади, вон вы видите, да? И на шторку вот так вот у нас будет установлена дверца. Так, и на шторку, вот видите, будет дуть непосредственно на дверцу, так под углом насверлены отверстия. Будет у нас шторка, предотвращающая наше стекло от копчения. Вот так вот полочка будет, ну на всю, не полочка, а перегородка, на всю длину будет. Вот так немножко обрежется. Ну, в общем, что я могу сказать? В принципе, картина вырисовывается уже. Остается дело, в принципе, за малым. Такое уже не особо творческая работа. Там, ну, с дверью будет заморочка. Надо будет петли сделать такие, чтобы регулировалась она. Вернее, петли эти регулировались по зажиму этой двери. Чтобы, например, шнур начал там прослабляться, ну, со временем от температур, все равно ж все это дело как-то там уседает, или хрен его знает, как это слово применить. И надо будет подтягивать дверцу, чтобы она у нас была плотненько всегда, не было никаких сквознячков, чтобы воздух у нас подавался чисто вот этой системой подачи. А то зачем мы вообще это все делаем? Ну ладно, кому понравилось, знаем, что делать. Следите за развитием событий. Тут недолго осталось. Я думаю, еще день-два, если ничего не помешает. Вот сегодня я планировал гораздо больше сделать, но отвлекли дела и пришлось мне отвлечься. Ну все, всем удачи.